Всем привет! Меня зовут Любовь, и у меня сегодня продолжение предыдущего видео. Вот я показываю, подобрала тканюшки для зонтика, вот таких вот два цвета. Темный это у меня будет пальтишко. Так, вот здесь вот для ножек белый, ну или может быть какой-то другой цвет возьму. Фоновый у меня кремовый цвет. И начну с того, что разрежу заготовку пока что вот так на 3 части. Вот. Видите? Таким образом, 2 части нижние уберу и буду работать с верхней. Ее я тоже сейчас разрежу. Так, нет, лучше вот здесь. Здесь более прямая линия. Вот, видите? Так, здесь нет. Нет, не буду разрезать. Вот здесь вот так вот согну. В общем, буду работать вот с этой, с первой частью. И начну с цветастой ткани. Вот таким образом, видите, я там сначала согнула по линии, потом положила 2 тканюшки друг на друга и по сгибу прострочу. Вот таким образом. Так. Теперь я это все сейчас вот так вот отгибаю. Вот здесь следующую линию я согнула и срежу лишнее, оставив припуск. Вот таким образом, смотрите. Так, здесь я тоже отогну вот так. И тут срежу. Все, и таким образом буду шить вот эти кусочки по бумаге. Вот, видите? Далее опять у меня идет цветная ткань. Вот видите, я согнула, а потом отвернула, и по вот этому сгибу мне видно, где строчить, по какой линии. И прострачиваю. Так. Снова отгибаю. Вот это вот лишнее сейчас уберу, согну. И срезать буду, оставляя припуски. И этот уголочек тоже. Вот так. Вот, видите? И таким образом по бумаге так и шью. Треугольничек за треугольничком. Теперь у меня идет голубая ткань. Также, вот смотрите, у меня когда сползает, я иголочкой так вот закреплю и прострачиваю. Опять по линии сгиба. Все очень удобно, все очень просто, легко. Все видно, где строчить. Все, вот отогнула, пальчиками разровняла и срезала лишнее. Вот. Теперь у меня вот здесь вот еще уголки, где должна быть фоновая ткань. Вот сейчас я эти уголки оформлю. Точно таким же способом. Также прострочу и срежу лишнее. И с этой стороны у меня тоже должен уголочек быть фоновой ткани кремовой. Так, строчим и срезаем лишнее. И все аккуратненько смотрится. Вот, видите? Вот. Одна часть у меня готова. Теперь вторую часть надо. Так, вот так. Я отгладила. Отутюжила, кому не нравится слово отгладила. И следующую принялась оформлять половинку. Все точно так же. Вот так отогнула.
лишнее срезала. На второй половинке будет небольшой нюансик. Сейчас дойду, когда до него я расскажу. Так, теперь следующий зеленый, ну или голубой, такой цвет морской волны. Что-то я его зеленым обозвала почему-то. Так, лишнее срезаю. Строго не судите меня, девочки, я это делаю вообще первый раз в жизни. Вот как придумала, так и делаю. Просто очень понравилась такая картинка, очень-очень захотелось сшить такой вот эпизодик, такую девочку под зонтиком. Поэтому я это делаю впервые начертила и впервые шью, и вот делюсь с вами то, что у меня, как это получается первый раз. Поэтому, если кто-то так же, как я, ни разу этого не делал, то можете воспользоваться моим опытом и вместе со мной тоже сшить такую картинку. Так. Ну, голубенькое, видите, у меня немножко там не хватило до линии, но ничего страшного. Бывают косячки, но я потом перекрою основной тканью. Сейчас вот уголочек тоже оформлю. Тут маленький уголок. Лишнее уберу. Вот. Теперь смотрите, вот здесь вот треугольничек, видите, он как бы из двух частей состоит. Вот этот маленький треугольник, это как бы рука в пальто, рукав должен быть, поэтому то, что я выбрала ткань для пальто, она такая действительно пальтовая ткань, плотненькая. И вот этот кусочек черного цвета я сейчас пришью вот так. В общем, на глазочек сделаю заготовку, чтобы не разрезать мне вот эти все детали. Я это сделаю на глазок. Вот так подгоню. В принципе, ничего сложного. Кто не сможет так сделать, то тогда, конечно, лучше эту детальку отрезать и выкроить ее отдельно, а потом уже пришить. Я решила как бы сократить операцию и сделать вот так. Вот. Вот я тут отгладила, отутюжила. И теперь вот здесь фоновую ткань пришью. И все. И у меня вторая половинка верха готова. И я их буду соединять между собой. Сейчас отрежу побольше кусочек. Как раз перекрою там, где у меня немножко до линии не хватило, там 5 миллиметров. Ну, я не считаю это с таким страшным косяком. Ничего страшного. Первый раз, и оно и не должно быть у меня без ошибок. Так, и теперь соединяю сам зонтик. Так вот сложу сейчас аккуратненько и прострочу. Здесь я как бы не показываю, как я каждый раз ходила отглаживать, оттутюживать. Вот. Но и так понятно, что каждые практически операции все на утюг идешь. Вот половинка верхняя готова. Теперь следующую, среднюю. С ней будем работать. Ну, она... Тут детали крупные, она несложная.
Вот здесь фоновая ткань идет. Потом идет пальтишко. Вот так. Вот. Переворачиваю и строчу по сгибу, по намеченной линии, где я сгибала. По этой линии прострачиваю. Все. Лишнее теперь сейчас срежу. Опять обратите внимание, что я оставляю небольшие припуски. Там по 5 миллиметров где-то. Теперь здесь согнула. И здесь лишнее срезала. И с этой стороны. И вот с этой стороны. Вот. Видите, как получается? Теперь такая же у меня беда, штучка, которую, по идее, надо бы отрезать и выкраивать отдельно, но я хочу снова подогнать, чтобы не отрезать. Пришью сейчас кусочек, опять же, черной ткани. Это будет рукав, локоток. Вот, и сейчас подгоню эту детальку. Так, вот соединю с основной фоновой тканью. Вот у меня получится заготовочка. Как раз вот это последнее. И вот я постараюсь совместить там, где линия идет самого локоточка. И пристрочу. Так. Что-то все съехало, надо поправить. Еще раз замерить, чтобы ничего никуда не уехало. Лишнее срезать, что мешает. Все, и можно прострочить. Вот так. Вот. Нормально. Все хорошо. Теперь переворачиваю опять, убираю все лишнее. Оставляю небольшой только припуск. И у меня вторая деталь тоже готова. Все. Теперь их можно вместе соединить между собой. Сейчас зафиксирую булавочкой. Так, и прострочу. Все довольно-таки очень быстро делается. Вообще настолько легко. Самое главное начертить схему и понять, на какие сектора разрезать. Но если это сам человек делает, да, там сам что-то придумал. Вот. Вот уже отглажено. Все красивенько. Так, теперь вот эта последняя деталь. Ух, она замудренная. Ну, для меня замудренная. Я прям даже не знаю, как к ней подступиться. Так, вот так сначала я отрежу треугольничек. Потом я решила ножки вырезать. Так. Для ножек у меня, для сапожек, вот такая вот клетчатая ткань, а сами ножки я решила взять не белую, а вот такой вот нежно-бирюзовый цвет, чтобы под зонтик подходило по цветовой гамме. Сейчас соединю эти две ткани. Вот. И буду ножки выкраивать. Вот, видите? Сразу с сапогами.
Опять же, вырезаю уже, видите, каким путем. Как обычно, вот выкройку деталь с припусками вырезаю. Вот одна нога и вторая нога. На второй ноге, там, обратите внимание, осталась полоска. Полоска сбоку идет. Это фоновая ткань там должна быть, как бы как просвет между ног. Это я сейчас тоже пришью все. Ну, пока вот так. Вот, видите, полосочка идет. Так, пришиваю вот эту бежевую фоновую ткань. Также отогнула по линии и по сгибу, по бумаге строчу. Вот. И лишнее сейчас срежу, опять оставив припуск. И теперь со второй ногой буду соединять, но уже бумажка мне не пригодится. Уже я просто сейчас сострочу. Так. Ой, что-то у меня одна нога какая-то худая получилась. Надо переделать. Очень отличается. Не так дело не пойдет. Надо распороть. Сейчас я распорю быстренько и переделаю. Так, ну вот теперь более-менее ноги получились. Так, теперь вот эту детальку. Видите, я ее вот так отогнула. Тоже сейчас буду на глазок подбирать. Сейчас вот пристрочу кусочек клетчатой ткани. Хотя можно ее тоже отрезать и отдельно выкроить. Но я вот как бы пропускаю некоторые операции. Вот так вот на глазок выкраиваю. Мухлюю, так сказать, чтобы побыстрее. Так. Все. И теперь опять фоновую бежевую ткань. Сейчас вот так соединю. Сострочу между собой. И срежу лишнее. Разглажу пальчиками. И лишнее все уберу. Опять же, не забывайте, оставляю припуски. Соединяю теперь эти две детали, и у меня сейчас получится полноценная нога в сапоге со ступней. Вот, смотрите. Видите? Одна у меня нога готова. Так, здесь я все-таки отрежу тоже вот этот треугольник нижний. И со второй ногой проделаю все то же самое, что и с первой. Также сейчас детальку вот эту вот соединю с двух лоскутков нижнюю. Вот таким образом. Закреплю сейчас булавочкой. Лишнее срежу. Так, вот здесь сейчас по линии отогну. Опять лишнее срежу. Так, булавочка мешается. Надо переколоть. Вот, срежу лишнее. Все, деталька готова. И еще фоновой тканью сейчас треугольничек добавлю. Строчу опять по сгибу.
разровняла и срезала лишнее. Все, вот деталька готова. Теперь ее нужно соединить. Подсоединить к ноге, к основной. Таким образом сострачиваю. Вот, видите, 2 ноги готовы. Остались 2 треугольничка. Это уже совсем легкотня. Последние штрихи. Здесь я вот таким образом сразу пристрачиваю. Вот. А теперь подложу выкройку и обрежу, как мне, вот как мне по выкройке нужно. Вот так вот я срежу лишнее. И то же самое с другой стороны. Ну, как видите, ничего, абсолютно ничего сложного. Ну, немножечко нужно, конечно, посидеть, построчить. Не 5 минут, но все равно очень-очень быстро шьется. Уже по готовым выкройкам там ничего сложного. И теперь нижнюю 3-ю часть я пристрачиваю к середине. Вот таким образом. Так, ниточка порвалась, пришлось заправлять. Вот, пристрочила. Все. Здесь у меня уже отутюжено, отглажено. И я решила подровнять по выкройке. У меня же 2 было, одна с размерами, а одну вот, которую я порезала. Поэтому я первую взяла листочек и как раз 30 на 40 я все сейчас подровняю, чтобы у меня ровно было. Вот так. И с верхней стороны. Вот таким образом все. Вот и все. Блок готов. Теперь можно это или включить в какое-нибудь произведение тканевое, как элемент, либо же можно картину сделать как отдельный элемент картины. Ну, я, наверное, сделаю картину. Пока у меня вот в этом видео закончилось на этом этапе. Пока у меня перекур. Я подумаю, что мне сделать. Надо будет, скорее всего, простегать фоновую ткань. Вот. И, наверное, ну, мне так хочется вышить дождик бисером. Ну, посмотрю, как вообще все это оформить. Вот. Ну, наверное, разошью бисером. Как-то покрасивше сделаю, чтобы дождик был. Вот. А на сегодня у меня в этом выпуске все. Желаю всем всего хорошего и прощаюсь с вами до следующего видео. Всем пока!